можно пару слов? Что вы встретили в новой жизни? Ой, я встретила замечательных людей, очень красивую обстановку, красивую природу, красивых создателей этого пространства, очень вкусную еду, очень много теплой энергии, родственные красивые люди, много ритуалов, много такой теплоты душевной. И все это не ради денег, а ради любви, добра и мира. Миру мир, да. С Богом, с Богом, с Богом. Спасибо.